Хватит. У меня под окном во дворе листья начали умирать. Разбуди меня тишиной. То, что это стоит душа. У меня на душе покой. Стрелки замерли на часах. Разбуди меня боем птиц, тем, что ставит чат на юг. Среди глупых, красивых лиц потерялся мой верный друг. Встала на ноги, вам люблю, тем, кто славили мою боль. Моя молодость мне урок подарила другую роль. От калитки до дверей мне бы сонно и дотанцевать. Разбуди меня в сентябре, мне все время хочется спать. Какая-то другая.
Где моя семья? Измучен я и кем-то очень брошен. И женщина вчера еще моя сегодня стала для меня прохожей. Друзья, где вы? Ни душ, ни рук. Измучен я и кем-то очень предан. И только сердце отчужденный стук ведет со мной горячую беседу. И прячутся под ветками ресниц мои осиротевшие глаза. Я, кажется, не вижу ваших лиц. Я не различаю голоса. Я бы укрыла тебя шерстяным одеялом, если бы руки твои целовала сухая зима. Если бы ты спал, я бы рядом с тобой молчала. Если же нет, я бы рядом сходила с ума. Я бы мешала тебе рисовать, ты бы сбился, конечно. Я бы любила гулять с тобой после дождей. Длились бы ночи так странно, легко, безмятежно. Я бы боялась потери таких ночей. Я бы шептала на ухо тебе секреты. Ты бы смеялся над тем, как я важно смотрю кино. Ты бы ломала и прятала мои сигареты. Я бы сердилась и молча смотрела в окно. Я бы носила по дому красивые платья. Ты бы учил по-другому меня читать. Всех языков на планете теперь не хватит, чтобы сумели друг другу мы все рассказать. Чем дальше, тем мне дороже.